Отец, Отец, оставь угрозы, свою Тамару не брони, я плачу. Видишь эти слезы, уже не первые они. Напрасно женихи толпою спешат сюда из дальних мест. Немало в Грузии невест, а мне не быть ничьей женою. О, не брони, отец, меня, ты сам заметил, день от дня я вяну, жертва злой отравы. Меня терзает дух лукавый, неотразимой мечтой. Я гибну, жалься надо мной, отдай в священную обитель дочь безрассудную свою. Там защитит меня Спаситель, пред Ним слезу свою пролью. На свете нет уж мне веселья, святыни миром осеня, пусть примет сумрачная келья, как гроб заранее меня. Отец, Отец, твою Тамару не брони, Отец, прости, твою Тамару не брони, Отец,
Вечерней мглы покров воздушный уж холмы Грузии одел, привычки сладостной послушной в обитель демон прилетел. Но долго, долго он не смел святыню мирного приюта нарушить. И была минута, когда казался он готов оставить умысел жесток, задумчив, у стены высокой он бродит, от его шагов без ветра лист в тени трепещет. Он поднял взор. Ее окно озарено лампадой, блещет. Кого-то ждет она давно. И вот средь общего молчания Чингура стройное брецанье и звуки песни раздались. И звуки те за другом, и эта песня была нежна, как будто для земли она была на небе сложена. Не ангел ли забытым другом вновь повидаться захотел, сюда украдкую слетел и о былом ему пропел, чтобы усладить его мученье, тоску любви, ее волнение. Постигнул демон в первый раз.